ваше оправдание? Я котик. Ну, то есть вот она такая лежит. Я могу, конечно, представить, что может быть у нее какой-то химический ожог. И может быть там еще и пищевод такой же, как я гортань вижу. Ну, пока вообще сложно, надо посмотреть по анализам, потому что вот она в каком-то таком ступорозном состоянии. Ну вот сейчас она вот такая вот. Меня смущает то, что когда ее пытаешься поставить, ну вот, то есть если ее ставить, она пытается, ну то есть вот лапу, вот ее ставишь в такое положение, и она в нем остается, то есть она не может нормально. Ей очень тяжело перемещаться. Ты можешь открыть ей рот? И вот то, что у нее во рту сейчас. Но я не исключаю, что гнойные. Ну, то есть вот там язвы внутри.